В конкурсе COVID-19 Innovation Challenge победителями стали ученые Аднан Камар и Ахад Саед из Университета науки и технологий имени короля Абдуллы Саудовской Аравии. Они придумали портативное устройство Вентибак, которое из воздуха извлекает кислород для подачи его в дыхательную маску пациента. Если устройство окажется эффективным, это избавит многих пациентов с респираторными заболеваниями от присутствия в больнице. Как известно, обычные аппараты ИВЛ не вырабатывают кислород, а поступает он из центральной системы в больнице или баллонов, которые периодически требуется заправлять. Это приносит немало проблем, например, затратность и ограничения в использовании, если не хватает кислорода. Кроме того, в одном помещении на ИВЛ могут находиться сразу несколько человек с разного рода инфекциями. Устройство Вентибак уже благополучно применяется в авиалайнерах. Оно способно сжимать и прокачивать воздух из атмосферы через камеру с минералом циолитом. Он впитывает азот и другие виды газов. В результате образуется кислород с концентрацией вплоть до 96%. На тело человека устанавливаются датчики анализа дыхания, после чего аппарат регулирует подачу кислорода. Настройку подачи можно делать вручную или на панели управления.